2012. Меня хорошо слышно? Да. да. Значит, меня зовут Сергей Харитич. Я нахожусь сейчас в Европетровске. Со мной рядом будут мне помогать мои коллеги, тим лидеры разработки мобильных приложений и участники веб-проектов. Это Дмитрий Макаричев, с Справа. Добрый день. И наш муж лидер разработки мобильных устройств, ну, устройств приложений для Android и iPhone. Значит, вкратце ну, о формате презентации. То есть я, в принципе, вынес на презентацию общие аспекты, как это все происходило у нас в пример. Надеюсь, это будет вам интересно. И вторая часть ⁇ это будут вопросы, где мы сможем технические детали больше рассмотреть с вами и готовы будем выслушать все ваши вопросы и пожелания, жалобы и предложения. Значит, я сейчас совершаю свой, свою презентацию. лучше? Значит, мы представляем Биопанк. Сегодня трудится в одном из подразделений лаборатории разработки программного обеспечения более 100 человек. Это разного рода проекты, разного рода специалисты, которые пытаются сделать продукты Биопанка в интернете в основном лучшими, ну или там Доступными для пользователей в интернете и клиентов, ну, как клиентов банка, так и некоторые Значит, мы хотели бы на этой презентации рассказать свой опыт разработки приложений PrivatB4 Android от Osi Android и iPhone. Начнем сразу с истории. Приватбанк сегодня не зря называют одним из инновационных банков на Украине, а может и за пределами ее. И когда-то давно, еще в 2010 году, Приватбанк принял решение вести разработки под смартфон. В марте 2010 года начинается разработка финансового приложения для iPhone под названием тогда еще iPay с функционалом а, Privato 24. Финансовое приложение его а, успешно проапрувили в App Store и... А, Пользователям стала доступна функциональность какая-то, и участие проекта Private 24, интернет-банка. В январе 2011 года мы замечаем о том, что Android набирает все больше и больше популярности среди украинских пользователей смартфонов, поэтому мы принимаем решение принять также разработку Private 24. В принципе, это нам успешно удается, и в мае 2011 года понятно почему Android приложения становится более популярнее, более функциональными, чем есть сегодня iPhone. Создает отдельная группа разработчиков, создается отдел так называемый в лаборатории разработки, который занимается только разработкой мобильных приложений. Значит, в 2011 году, в июле месяце, мы принимаем решение также провести ряд брендированных приложений под МТС, Лайф и старую и PeopleNet. То есть, это возможность есть сегодня пополнить в любом месте и точке земного шара себе мобильный телефон и очень удобно, быстро и, надеюсь, комфортно. В конце 2011 года также осваивается нами технология приема к оплате и в мобильных приложениях. И мы создаем приложение Apple. Сегодня это приложение также набирает популярность, как и Privat24, для платформ Android и iPhone. В принципе, начало 2011 года функционально сам Privat24 почти повторяет уже приложение выбрала приложение проекта Приват э, 24. В августе 2011 года Приват э, 24 выходит в топ э, Google Play и занимает первые места в категории финансов. Также скажу, что iPhone пытается не отстать, не отстать от Приват э, 24 для Android, и там тоже он выходит на украинском обстоле, конечно же, там где мало приложений, но выходит на первые Сейчас число наших приложений уже достигает больше 20 штук. Суммарное число установок достигает больше 300 тысяч. Каждый десятый клиент пользуется сервисом приватной Все нормально, слышно, да? Значит, статистика. Как мы видим из этого графика, сегодня уже больше 120 тысяч установок, и это только украинский пользователь. В онлайне одновременно бывает больше 200 клиентов, пользуются приватным 24. Это что касается Android приложения Privat Стоп стран, которые пользуются, наши клиенты, есть везде. И сегодня это Украина, Россия. день достигает активных установок в сутки значит, более тысячи клиентов закачивают себе приложение. Это связано и с продвижением до 4 то есть клиентов у нас становится все больше, графики растут. На нижнем, скажем так, графике мы видим, что это график за целый год, что мы пытаемся наше приложение релизить каждую неделю. Это позволяет и повысить качество, и также это позволяет набрать аудиторию, которая могла бы себе воспользоваться данным приложением. Что касается статистики по iPhone, ну, здесь немного меньше она, потому что и девайсов у нас на наверное, меньше. Ну и она функционально немного отстает от Android. Это все связано и с возможностями, которые ограничивал App Store, то есть это проверки длительные, это потом перерелизы, потому что где-то допустили ошибки и так далее. Сегодня же, но ну, все же более 60 тысяч пользователей являются клиентами данного приложения. Значит, не зря называют приватбанк инновационным, и мы видим, что многие банки начинают сегодня становиться более технологичными. К этому, конечно же, их подталкивает их конкуренция и не только на две отрасли, но и есть также нарастающие подказы клиентов с небанковскими организациями. По стратегии банка в 2012 году в июле месяце было принято решение, что все подразделения не касаясь нашего, потому что мы уже давно начали генерировать эти все приложения. Все подразделения банка должны иметь своих разработчиков под мобильными устройствами. И как мы, я сейчас могу назвать такие приложения, которые только-только появились, это Privat Help, Privat Hotline, экстренные деньги, СМС банк это все разработки уже наших коллег из других подразделений. То есть они нас услышали, это благодаря нам была продвинута эта стратегия в банке, и начали расти приложение, которое, надеюсь, было полезным для Мы часто анализировали, IT компании специализированные IT-компании по разработке на мобильных платформах. Как мы можем себя оценить на фоне этих компаний? То есть, как мы видим, по нашему числу приложений в 2013 году, это август-сентябрь месяц, только только у нас уже более 20 приложений сейчас доступны в App Store или в Google. Значит, в топовой компании тоже себя позиционируют. У них порядка 20 приложений с общим рейтингом 4,5. То есть я думаю, что мы становимся с ними в одну уже, так сказать, линейку и будем вместе конкурировать в этих приложениях. Все наши приложения бесплатно доступны и можно ими пользоваться. Вот э, краткий список приложений, которые нам удалось э, внедрить и набрать там свою клиентскую базу и делать свои сервисы более удобными и комфортными. Это вкратце все. Теперь я хотел бы поговорить по техническим аспектам. Але виходить, будь ласка, сюди, тому що звідти можливо не буде чути питання. Чути, ходьте. Дякую за консультацію, мене чути. Але декілька питання, ви поставили до НАТО тобто чи є АшТМ ваші пропитання, це перше питання питання як ви реалізовуєте безпеку так як там, банкінг, security, SSL, тобто на якому це більше на стороні мобіля, чи ви більше кидаєте на сервер, і так в принципі наразі питання. Як? Ну, що на перого, я могу Сейчас те, которые я вам все презентовал в приложении, они все написаны в принципе нативным способом. То есть работают на девайсе с их библиотеками, с возможностями, которые предоставляют после Android и. Apple. Но есть и опыт разработки, в принципе, приложения. Вполне у нас есть продукты по GXLK. Сегодня мы пытаемся его сделать более как много. Это тут преимущество, конечно, очень огромное. JavaScript это реализовывается как платформенность и скорость разработки, по моему мнению, в принципе быстрее, а так как все же приходится разрабатывать под разные оси, это сразу можно внедрить на все устройства. Ну, конечно же, адаптивно. Что касается второго вопроса, Здесь есть разные методы, которыми мы пытаемся обезопасить наше приложение. То есть есть серверные, да, есть серверные вещи, которые были сказаны в вопрос. вот. Но есть и, допустим, сегодня у нас есть приложение IP, которое привязывается к девайсу, и другой пользователь на этом девайсе, на устройстве телефоне, да, не сможет воспользоваться этим приложением. Потому что там есть э, некие такие проблемы, когда могут утечь как бы, карты и все остальное. Поэтому мы следим за безопасностью, пытаемся ее внедрять. Надеюсь, что это Банківських програм в різних країнах, які можуть підміняти, діяльність. Якщо можна перший питання, все-таки будь ласка. Да, нас. Перше питання було, як ви в Android забезпечуєте бінарний захист ваших аплікацій? Від декомпіляції, від реверсування. Смотрите, значит, э, все функциональность на сегодня вынесена вынесена на серверную часть. То есть вся э, критическая область это защита на серверной части. Э, здесь э, мы защищаемся, здесь мы внедряем все наши комплексы, при, э, привлекаем аудитор разного рода, чтобы они нас э, проверяли и э, говорили где наши э, есть узкие места. Что касается декомпиляции, я могу сказать следующее. То есть на приложении сегодня, в финансовых приложениях, на приложении мы не храним ничего. Соответственно, нам все равно, уйдет ли исходный код нашего приложения куда-то вовремя. Будет ответ какие в Потому что все проверки проходятся на сервере сторону Ще, ще, ще два питання. Перше, чи розглядаєте ви окремі версії під, під планшети, тобто робити повністю окрему версію з збільшувати функціоналістю. І друге питання: чи плануєте ви виписати API, чи liquid pay, Яке орієнтовано фактично на ринок України і на, і на мобільні е, програми, в яких можна здійснити оплату безпосередньо обходячи Google і е, їхні системи оплати. Дякую. Значит, по поводу планшети устройств я я можу сказати. Мы сейчас пробуем разные варианты. И тот же HTML5, то есть на iPad, например, сегодня Piva24 выглядит как Piva24 веб вот. В принципе, мы, скорее всего, будем проводить адаптивный дизайн для данных устройств. И так, маленький анонс, новое приложение Piva24 под Android оно, в принципе, таким будет примерно через, ну, в течение этого месяца или следующего. Вот. Здесь мы будем стараться адаптироваться, делать адаптивный дизайн под разного рода расширения, в том числе и планшет. По поводу публичного архива, я так думаю, что ближайшее, не знаю, как будет в ближайшее время, но у нас есть цель на очень интересная для пользователей интернет-ресурсов, да, мы можем сделать, скорее всего, API, которая использует мобильное устройство Privat 24, доступным для всех, скажем так, разработчиков извне. Плюс к тому, мы также планировали сделать, у нас есть уже некоторые реализации, но пока мы на них смотрим со стороны, такой кошельковость. То есть есть кошелек там 24, есть лифей. Э, э, я думаю, что можно будет впоследствии, когда мы увидим здесь какой-то успех, также это вынести в отдельное приложения и, может быть, даже дать общий доступ.